Величественные ингушские башни и живописная природа нашего края готовы заворожить кого угодно, впрочем, как и красота звездного неба. Запечатлеть красочный тандем постарались два талантливых фотографа Евгений Шевцов и Магомед Суров. На фотовыставке представлено 30 работ, отражающих удивительную красоту Джейрахского района. По словам Магомета, каждой из своих работ они постарались подойти креативно, найти что-то новое. С одной стороны, популяризируем наши достопримечательности, с другой стороны, показываем такую необычную скажем так, технику съемки с длинной выдержкой, где не совсем легко понять смысл кадра, потому что он противоречит физическим, естественным формам. Это означает, что здесь есть искусственный свет, здесь есть техника фотосъемки, поэтому многие остаются довольно удивленные от каждой фотографии. Магомед Суров окончил профессиональные курсы в Италии, и уже несколько лет его работы украшают различные выставки. На одной из них он и познакомился с Евгением Шевцовым. Идея отобразить красоту нашего края родилась сообща, вспоминает Евгений. Процесс съемок они начали еще прошлым летом. Чаще всего он проходил в ночное время суток. Правильно расставить свет и найти удачный ракурс требует немалого терпения и осторожности. Нужно было обойти каждый комплекс, посмотреть ракурсы, выбрать, где будут стоять фотоаппараты, как примерно подсвечивать потом эти же фонариками, как это правильно подсветить. Вот. Ну, потом был перекус, ужин, костер, потому что мы ночью не спали, и смысла в палатке не было, мы палатки не ставили. Просто недалеко от машины было. Вот. И уже с наступлением полной темноты уже ходили, раскладывали свет так, как нужно было, фотографировали, смотрели, чтобы устраивал кадр, Магомеда устраивал, чтобы кадр устраивал меня, потому что это были два разных ракурса. Чтобы не тратилось время. Подробно весь процесс съемок показан в фильме, также представленный зрителям. На фотоаппарат ловили каждое мгновение. Самые лучшие работы и представлены на выставке. Больше всего Евгению запомнились съемки башенного комплекса Цори. Сюда мы поехали с замечательным охотником Магомедом Ахриевым. Он нас привез туда на Ниве, потому что я на своей машине просто туда не доехал. Реально далеко и достаточно сложная дорога была. Очень интересная была ночь, очень интересные снимки получились и чистейшее небо, которое позволило снять именно так Млечный Путь заснять. По-новому взглянуть на горную Ингушетию захотело немало посетителей. К примеру, Елена Гилева о выставке узнала в социальных сетях и решила не упустить возможность оценить творение авторов. Пришла вместе с племянницей Камилой. Творческий дебют вызвал восхищение у посетительниц. Мне очень понравилось. Все фотографии очень красивые и отражают суть названия. «Звездная дорога гор», такое, неоднозначное название, скажем так. Ну и я давно интересуюсь культурой Ингушетии, и, конечно, я не могла сюда не прийти, не посмотреть на башни и на природу гор. Мне все понравились. Мне сосновый лес понравился, и Млечный Путь тоже. Особенность фотовыставки в том, что она переносная. Первый раз она выставлялась в день основания города Магаз, затем в селении Зязиково и Карабулаки. Второй раз ею наслаждается Муса Мартазанов. Председатель Союза художников региона уверен, что работы авторов непременно должны быть известны не только ингушской публике. Эту выставку должны увидеть далеко за пределами нашей республики. В Ростове, в Краснодаре, в Москве, в Санкт-Петербурге. Почему бы и нет? У нас есть полномочное представительство нашего региона в этих больших городах. И люди разные смогут посетить выставку, увидеть красоту нашей горной Ингушетии. Это стимулирует и туристов к нам посещать наши регионы. В планах у автора выпустить фотокнигу с работами, а также представить их в Москве. Ну а пока полюбоваться горными красотами через взгляд фотографа может любой желающий. В Сунжском ДК выставка продлится до 3 августа. Дана Плеева, Магомед Белакиев, Новости 24.